Если вы хотите прокачать свой иммунитет или вы уже заболели и не знаете, как избавиться от назойливого кашля, то комплекс Иммунобокс для вас. Он состоит из 3 составляющих. Это природные иммуностимуляторы, растительные антисептики и природный адаптоген. Арабиногалактан, эхиноцея и цинк, экстракты шалфея и подорожника, а также женьшень обеспечивают клетки ценными веществами, повышают защитные силы организма. 30 пакетиков с 3 капсулами на целый месяц приема обеспечат вас всем этим.